Диастолического шума. При стенозе левого и правого атрикулярных отверстий сужены эти отверстия, и во время диастолы из предсердий в желудочке кровь будет с шумом проходить, как мы видели на схеме, где показывались причины шума. При недостаточности клапанов аорты или легочной артерии створки их не смыкаются, и во время диастолы кровь идет не только из предсердий в желудочке, но и через несомкнутые клапаны легочной артерии и аорты возвращается обратно в левый желудочек и правый желудочек, туда, откуда она пришла. И таким образом, услышав этот шум, точку его определил, куда он проводится, систолический или диастолический, то вы можете уже поставить диагноз, что там, стеноз, недостаточность, какого клапана. Оценка органических шумов. Мы их оцениваем по месту наилучшего выслушивания, по проводимости и по тембру по силе. То есть по месту наилучшего выслушивания вы говорите, шум локализуется там-то, проводится туда-то, и грубый, жесткий, тихий, дующий. Вот это оценка. Внесердечные шумы. Шум трения перикарда. Особенности этого шума слышен в систолу и диастолу. Ну понятно почему, да? Сердце работает, листки перикарда трутся. Чаще грубый шум, обычно в области абсолютной тупости сердца. Непостоянный, лучше слышен при наклоне туловища вперед. Когда пациент наклоняется вперед, то сердце приближается, и мы лучше это слышим. Листки сближаются. Ну, подобно тому, как мы шум трения левой оцениваем. Плевроперикардиальный шум, когда принимает участие еще и плевра и перикард. Мы это с вами немножко изучали, когда дыхательную систему. Слышен по левой границе относительной тупости сердца и связан с актом дыхания. Когда плевра затрагивается, она участвует, начинает, когда дыхание, грудная клетка, когда начинает на вдохе и на выдохе экскурсии свои производить, то, естественно, вы тоже услышите этот шум. Здесь показано схематическое изображение некоторых органических внутрисердечных шумов. Значит, важный слайд очень, обратите на него внимание, чтобы понять. Вы такие шумы будете выслушивать, объяснять, зарисовывать. Ну, я своим группам обычно рассказываю одну историю про себя. Когда я был студентом 6-го курса, сдавал государственный экзамен по терапии. Ну, для того, чтобы, наверное, для себя вспомнить былые времена, а для вас показать, как это все-таки важно знать вот эту тему хорошо. И вы задумываетесь и начинаете там это учить все. Ну и, наверное, показать, как раньше было жестче и тяжелее нам, чем сейчас вам. Требования были больше. Я когда экзамен сдавал, все, 5, молодец, все эти элементы прошел. И тут последний больной. И вот я послушал, профессор, который меня спрашивал, он кардиолог сам, говорит, а рядом комиссия из Москвы там сидела. ГОСы это еще и комиссия. С других институтов обязательно должны быть. Ну я говорю, данного пациента вы слушаете, подожди, ты мне нарисуй то, что ты услышал. И я послушаю, и я нарисую. И мы откроем наши листочки, если рисунки совпадут, тебе 5. А если не совпадут,
тебе 2. Несмотря на то, что ты тут наговорил. Я думаю, ничего себе заявочки. А 2 это фельдшерский диплом. Я, значит, послушал, нарисовал. Он послушал, нарисовал. Мы открываем свои рисунки. Комиссия в лице московских профессоров побледнела. Стали лица у них бледные, как у аскалаты. Ну, они за меня переживали. Но ничего не могли сделать. Все-таки требования действия. И когда наши рисунки совпали, он выдохнул и говорит, вот так могут отвечать только мои студенты. 5 с отличием. Раньше мы еще ставили особо понравившимся ответом 5 с плюсом, 5 с отличием. И у меня вот по всем ГОСам вот эти 5 с отличием стоят. И я тоже в ГОСах участвую, принимаю экзамены. И хоть одному человеку на 5 с отличием поставлю. И Сергей Владимирович говорит, вот, а терапевты даже 5 с отличием поставили. Но всегда среди вас есть те, кто ну, вообще супер. Сейчас таких суперов я не вижу, потому что 2 по историям полезны, там, по практике. Но вы такими станете со временем. Так вот, чтобы вам было легче, если такая будет ситуация, а в жизни цена неправильного рисуночка – это чья-то жизнь, да, больного. А на экзаменах 2, посмотрите, вот, смотрите, первый рисунок. Видите, первый тон. Почему он нарисован под кардиограммой, под QRS? Потому что первый тон, он систолический, да? И мы этим отражаем систолу. То есть совпадает с верхушкой. А зубец R говорит о чем? О возбуждении желудочного. Поэтому это первый тон. Вот второй тон, он после Т. Видите, между ними никаких нет шумов. То есть это сердце здорового человека. Нет шумов. Второй рисунок Б. На Б уже не все нормально, потому что после первого тона в его начале вы видите вот этот синенький треугольничек. Это что? Шум. Шум какой, как думаете, систолический или диастолический? Правильно, систолический. В начале систолы. Раз он в начале систолы, значит он какой? Протосистолический. Мы говорим прото – это в начале. Он убывает или возрастает? Убывает. Значит, это протосистолический убывающий шум. Вот если мы его выслушали на верхушке, он во время систолы, то где проблема? На верхушке убывающий протосистолический шум. Началась систола и шум. Что с таким клапаном случилось? На верхушке мы что выслушиваем? Какой клапан? Митральный. И когда систола, кровь пошла вверх, произошел шум. Почему? Где препятствие, где проблема? А? Правильно, какая перегородка? Да, то есть что-то не в порядке между левым желудочком и левым предсердием. Из-за того, что там нет полного смыкания створок митрального клапана, кровь пошла в левое предсердие, и мы услышали систолический шум. Правильно. Дальше. Второй рисунок под буквой В. Видите, вот здесь посередине систолы мы увидели шум. Или услышали, если да, да? Он какой? Короткий? Короткий. Он какой? Убывающий или возрастающий? И то, и другое, да? Возрастающий, убывающий. Или ромбовидный мы его называем. Это так называемый шум изгнания. Все шумы изгнания, возрастающие, убывающие или ромбовидный. Послушали мы с вами аорту и над аортой выслушали вот этот шум.
Как думаете, что там произошло? Систолически. В середине систолы. У мезосистолы. Вот здесь стеноз устья аорты. Узкое отверстие, да? И во время систолы он возрастающий больше. Дальше, под Г буквой. Видите, в самом конце систолы мы видим шум. Шум какой? Короткий. Шум какой? Возрастающий. И он систолический. То есть поздний систолический шум. Под Д что мы видим? Всю систолу заново. А под Е тоже всю систолу. Но под Д мы видим вот такой формы, лентовидной, а Е веретенообразной, возрастающей, убывающей. Значит, и там голосистолический шум. Значит, если шум занимает всю систолу, то мы говорим, что он голосистолический. Если шум занимает всю систолу, но мы не слышим из-за него первого и второго тона, или хотя бы только первого, то мы говорим, что он пансистолический. Значит, пансистолический и голосистолический шум – это оба шума, занимающие всю систолу от начала до конца. Но при голосистолическом мы сможем выслушать первый и второй тон, а при пансистолическом мы первый тон не услышим. Шум такой грубый, сильный, что первый тон не слышим. Запомните это очень важно. Или створки клапана так разрушены, что там уже этого тона и не выслушивается. Поэтому отличие между голосистолическим и пансистолическим шумом надо представлять, это есть две. Под буквой Ж шум, видите, убывающий, но какой он? Систолический или диастолический? Диастолический, совершенно верно. Когда бы вы его могли услышать? Ну, допустим, над митральным клапаном вы услышали такой шум. Этот шум возрастающий, этот шум диастолический, и идет уже перед самой систолой, можно сказать, там, пресистолический. Что случилось с митральным клапаном? Наоборот, стеноз митрального отверстия. В диастолу уже шум произошел. Предсердие выдавливает кровь, отверстие узкое, и во время диастола шум. И над этим же самым сердцем вы еще один шум слышали. Смотрите, один шум здесь убывающий, в начале, можно сказать, диастола, а другой возрастающий, тоже диастола, пресистолический. Чем это объяснить? Ну, пока вам это сложно, но я скажу, а на экзамене это вас спасет, а в жизни, когда вы это объясните, вам скажут, какой умный врач. Вот когда стеноз митрального отверстия, мы слышим шум, такой диастолический, потому что сужено оно, предсердие выдавливает кровь, ей надо пройти узкое отверстие и шум. Вот он диастолический. Но если после него вы еще слышите еще один шум, пресистолическое усиление, то это говорит, что несмотря на наличие порока, миокард левого предсердия еще сохранен здесь. И в нем есть сила сконцентрироваться, сжаться и выдохнуть оставшуюся кровь. То есть появление еще и второго шума пресистолического – это хороший прогноз, говорит о сохранном миокарде левого предсердия и о том, что такого больного можно взять на операцию, прооперировать, и все будет нормально. А если у человека, допустим, только вот этот был бы шум, и все,
то это плохой прогноз. У миокарда нет силы предсердия выдавить оставшийся кровь. Но мы это на соответствующих занятиях еще обсудим. Это лишь первое для вас упоминание. Ну а на занятиях можете открыть эти рисунки и вспомнить. Они вам помогут. Под буквой З продолжительный голодиастолический шум, убывающий, занимающий всю диаспору. Видите, голодиастолический, вся диаспора. Но если бы вот тут не было бы первого тона нарисовано, вернее второго, да, то он заглушался бы этим шумом, и мы сказали, какой пандиастолический. То есть пан – это типа пандемия, это больше, чем эпидемия. То есть по отсутствию еще тона. И под буквой И непрерывный систоло-диастолический шум. Видите, и в систолу, и в диастолу шум на фоне тона сердца. Вот такие виды шумов вы можете встретить в своей деятельности. Значит, когда вы эти шумы выслушаете, первая задача вообще их услышать. Вторая задача понять, какие это шумы. Систолические, диастолические, куда проводится. Третья задача – органические, неорганические. И четвертая – попытаться поставить диагноз, какой это порог сердца. Чтобы поставить диагноз порог сердца какой, надо вспомнить анатомию. Где какой клапан, где какая камера сердца и гемодинамику, куда кровь течет и где будут препятствия, где будут шумовые характеристики. Шум Флинта. Знаете, пират такой Флинт был, знаете. Но это не в честь его. Возникает при выраженной неорганической недостаточности клапана аорты. Ну, например, недостаточность аортального клапана. Значит, створки что сделали? Не закрылись до конца. Во время систолы кровь с левого желудочка пошла в аорту, потом диастола, давление в желудочках уменьшается, из предсердий кровь течет в них, но и кровь, которая не успела уйти, она же тоже будет возвращаться по магистральным сосудам. Но в норме она возвращается, стукнулась о закрытой створке аортального клапана, и все, мы только услышали звук второго тона. Да? А здесь нет смыкаемости, и этот поток крови опять по аорте вниз потечет, в левый желудочек. И когда он будет вниз, как с водопада падать, то в это время же диастола идет, открылись митральный дикуспидальный клапан, створки провисают, и этот поток из аорты крови подбивает одну из створок клапана митрального, а она куда? Подгибается вверх, а там поток с предсердия. И получается шум, потому что из-за аортально возвращающейся крови подбивается створка, сужается митральное отверстие, и вы видите мягкий, нежный, дующий шум. Где? Над митральным клапаном, на верхушке. Он будет мягкий, дующий. Почему? Потому что он функциональный. Потому что с митральным клапаном ничего не случилось, а просто не виноват. Его просто подбивает поток крови из-за аортального порога. Дальше. Шум грехемостилла. Тоже важная вещь, надо запомнить. Возникает при повышении давления в малом круге кровообращения. Любая причина, которая приведет к повышению малого круга кровообращения, когда в легочной артерии будет повышено давление, то рано или поздно такое может быть и при митральном стенозе. Но если скажете при митральном стенозе, надо запомнить, почему. Стеноз митральный, из левого предсердия с трудом кровь в желудочек левый попадает, в нем застой, а в левое предсердие откуда кровь идет? Из легких, да? А в легкие
Откуда? Из правого желудочка по легочной артерии. Значит, правый желудочек напрягается, в легочной артерии повышается давление. В результате этого при постоянном давлении вода камень точит, идет расширение фиброзного кольца легочной артерии. И там створки клапана нормальные, но из-за того, что расширили фиброзное кольцо, они что? Не достают, не смыкаются. Нет ни склероза, ничего. И таким образом из этого расширения произошло несмыкаемость легочной артерии створок клапана. И образуется диастолический шум. Во время диастолы кровь идет в правый желудочек из легочной артерии. И вот этот шум мы выслушиваем во втором межреберье с левого края грудины в виде такого малоинтенсивного шума. Это тоже шум без какого-то атеросклероза, но он не за счет поражения клапана, а за счет расширения фиброзного кольца. Ну вот и все. Тема сложная.